Привет, друзья! Я никогда не писал детские песни, не умел, но мне очень хотелось всегда. А тут вот такая зарисовочка появилась. Песня из мира животных. Она называется «Про дятла». Посвящается нашему дорогому, горячо любимому, ну прям-таки родному человеку, нашему бригадиру. Итак, песня «Про дятла». Дятел птица гордая и хитрая, дятел впрок зерно не карамчит. Дятел птица важная и нужная, на волков медведю он стучит. Тук-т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 ук